надо очистить место от дерна, старых листьев, веточек, каких-то палочек. То есть, если есть какой-то инструмент, хорошо. Если нет, то, значит, руками. Очищать место надо примерно в радиусе метра от предполагаемого костра. Ну, опять же, в зависимости от погоды, от обстановки вокруг. Сейчас у нас осень, вчера прошел дождь, тут как бы вероятность загорания и так очень небольшая. Но как бы соблюдать правила в любом случае надо. Так, ну и делаем, то есть костер самый простой, самый элементарный. Из веточек делаем некое подобие пирамидки, шалаша. Вот. Такой костер разгорается и горит хорошо, потому что есть хороший доступ кислорода к месту горения. Сначала используем ветки потоньше, когда уже у нас начнет разгораться, будем подкладывать более толстые ветки. В центр нашей будущей пирамидки кладем вот эти тоненькие сухие веточки еловые, которые мы наломали предварительно. Кладем бересту. Бересту желательно порвать на небольшие такие полосочки, потому что большим куском береста начинает сворачиваться. Если веточки тоненькие мы разжигаем, получается, что может даже как бы уронить, когда уронить вот эти сложные наши заранее ветки, нашу конструкцию. Ну вот мы сделали некий шалашик. Теперь, значит, попытаемся развести костер с помощью огнива, разжечь огонь. Для лучшего загорания от искр, который дает огниво, есть такая рекомендация: наскрябать на бересте вот тонкие верхние, ну, как бы слои, чешуйки вот этой бересты, где прямо тоненькая в один слой кора, береста, которая загорается прямо вообще от любой искры, и нарвать тоже тоненьких полосочек бересты, которые должны у нас будут подхватить этот огонь, который загорится. Вот, загорелась береста, мы ее аккуратненько зажигаем побольше, листочки бересты, и переносим в наш костер. Соответственно, начинаем подкладывать тоже веточки потоньше, там, где у нас лучше горит. И уже когда костер уверенно сгорелся, подкладываем потолще
ветки.